Здравствуйте! В одном из предыдущих роликов я говорил о том, что мой дедушка, будучи пожилым человеком, стареньким, когда ему было сложно выходить зимой на улицу, в любом случае после каждой еды он старался по квартире ходить 1000 шагов. И он всегда отмечал факт о том, что двигательная активность – необходимая часть нашей жизни. Это естественная потребность нашего организма. Поэтому давайте рассмотрим пользу ходьбы для нашего здоровья. Существует несколько видов ходьбы. Первое. Как я уже в начале ролика упомянул, что обязательно нужно ходить после еды. Всем советую это взять себе на вооружение. Позавтракали, поужинали, пообедали. В любое время сделайте несколько шагов. Лучше 1000 шагов. Я всегда стараюсь придерживаться этого правила. Я утром завтракаю и выхожу из дома. У меня есть дома лифт, но я спускаюсь по лестнице. Иду до такси или до машины пешком какое-то время. Это уже получается почти 1000 шагов. Обедаю я где-нибудь, и после обеда я всегда делаю один круг у себя на районе, где я работаю. Ужин у меня происходит на работе, и после ужина, даже если у меня сразу прием пациентов, я всех пациентов стараюсь встречать в коридоре и провожать лично в кабинет. Это тоже получается шаги. И каждому советую ходить после еды. Вторая ходьба. Это очень распространенная скандинавская ходьба с палками. Эта ходьба очень полезна. Особенно людям пожилого возраста, имеющим проблемы с опорно-двигательным аппаратом. Во-первых, палки, они разгружают наши суставы. Во-вторых, когда мы двигаемся с палками, двигаются не только тазобедренные суставы, коленные суставы и так далее, но и плечи-лопаточные суставы, при движении которых происходит профилактика остеохондроза, улучшение работы сосудов шеи и улучшение питания головного мозга и оттока ликвора с головы. Третий вид ходьбы – быстрая ходьба по пульсу. Это подойдет людям, которые не могут бегать, которые имеют, может, избыточный вес, хотят похудеть, или имеют какие-то начальные проблемы с суставами и не хотят разрушать свои суставы. Им этот вид ходьбы подойдет тем, что, регулируя скорость своей ходьбы, вы можете контролировать пульс. Есть понятие жиросжигающей зоны пульса от 120 до 130 ударов в минуту. Регулируя скорость ходьбы, вы можете себя держать в этих зонах. И это подойдет для людей, кто хочет похудеть. Но люди, имеющие проблемы с сердечно-сосудистой системой, вы будьте осторожны. Четвертый вид ходьбы – это расслабленная ходьба или прогулка. Этот вид ходьбы очень полезен для нашего организма, больше для нашей нервной системы. Когда мы идем, гуляем, смотрим направо, налево, наш ум отвлекается от насущных проблем, наша нервная система успокаивается, наша сердечно-сосудистая система начинает работать в одном ритме. И в этот момент очень хорошо улучшается движение слизи и улучшается отток желчи. Движение является одним из аспектов здорового образа жизни. И об этом я говорил в своем курсе «Практика здоровья». Вы можете на этот курс перейти по ссылке или по QR-коду, и вы там можете узнать больше о правилах здорового образа жизни. Если вы ходьбу привнесете в свою жизнь как полезную привычку и будете этим заниматься ежедневно 30-45 минут, вы начнете замечать всю пользу ходьбы на своем организме. Вы почувствуете результат через 1-2 месяца. Всегда нужно какую-то практику, когда вносим в свой образ жизни, подождать какое-то время и посмотреть, что дает эта практика.